Организация, ну, по крайней мере, все наши активисты и люди, которые работают в нашей организации, понимают, что Украина вступает в такую фазу определения ее будущего развития и И, как правило, в нашей организации мы всегда как бы, когда загорит, тогда и сообщали вам о том, что горит в этой стране. А, вот это мероприятие, обращение детей к президенту, на самом деле мы написали не только президенту, дети написали, написали каждому депутату, написали каждому министру, и мы будем э, мониторить, кто же из них на самом деле ответит. Ну, мы надеемся, что у кого-то там совесть играет, а не ответ. Обращения предельно простые. Для нас очень важно было, чтобы это именно дети писали. У нас около 2000 открыток. Вот здесь вот 500, около 500 открыток только президент. Все остальные уже, я думаю, получили адресаты, им уже можно задать вопрос, ответили ли они на то письмо, которое получили от ребенка письма со всех городов Украины. Ну, я тут уже не буду, какое, зачем, вот с Луганска, например. И я предварительно некоторые прочитал у нас в офисе, нам их привозили в офис. Я сам отец и прекрасно понимаю, когда ну, ребенок, которому 9 лет спрашивают, а будет ли жить мой отец, ну, очень непросто читать. Да? И я на самом деле понимаю, с чем сталкиваются эти дети каждый день. Они же, ну мягко говоря, понимают ситуацию, понимают, в какой среде они живут и понимают, с какой проблемой столкнулась их семья. Мы надеемся, что если уже не слышат нас, не слышат профессиональные организации, в которых мы работаем, в конце концов услышат детей. У детей очень простая просьба, чтобы люди не умирали от отсутствия таблеток. Больше ничего. В Украине в следующем году будет у нас Евро-2012. Эти везде хвастаются, по всему миру рассказывают. Я думаю, это хорошо, что оно будет. Но я думаю, что Европа на самом деле больше бы гордилась, если бы мы остановили эпидемию спида и туберкулеза. И нам бы больше бы сказали спасибо соседям, если бы это произошло. Потому что, по сути, каждый день в новостях что происходит? Открыли новую дорогу, развязки подкрывали. Ну, наверное, это важно для автомобилистов. Стадионы красивенные у нас, аэропорт такой шикарный бах Но я думаю, покрашенный забор, он не дороже жизни человека. И если так расставляют приоритеты, за три минуты находят 3 миллиарда, чтобы построить еще дополнительный какой-то там въезд в аэропорт, то найти 250 миллионов, чтобы всех обеспечить лечением, но это же уже просто издевательство над людьми. За всю историю эпидемии в Украине СПИДа ни один раз не произошло, чтобы программу ведь СПИДа профинансировали на 100%. Ни одного раза. И на самом деле нам вчера попался документ, в котором мы уже видим, что Министерство финансов и в следующем году хочет профинансировать на 48%. Я не знаю, как специалисты финансов объясняют, надо ли людям лечиться или нет. У них, наверное, квалификация такая высокая, чтобы понимать, ну кому какие таблетки нам. Но мы понимаем, что в следующем году произойдет обвал программы борьбы со спидом в этой стране, и по сути мы переступим этап 2% поражения населения. И уже ничего нельзя будет остановить в этой стране. Будем разрабатывать какие-то программы для школ, как учить детей выживать в ситуации эпидемии. Больше ничего. В этих всех письмах есть одно очень важное письмо, которое будет чуть-чуть позже, Таня Сама нам расскажет. Но мы думаем, что до 15 сентября для нас принципиально важно, чтобы услышали наше обращение. Что если программу повести, да опять профинансировать кастрирован. Надо понимать, что и будущее этой страны может быть кастрировано. И не надо будет фантазировать ну, причину, почему такого населения кастрируется. По сути, и все. Для нас красная дата 15 сентября. Что ответит нам премьер-министр Азаров на наши письма? как он отреагирует? Министр финансов и президент, потому что как бы, ему больше всего обращение. чтобы те обещания, которые он дал в Организации Объединенных Наций, что мы остановим эту эпидемию, ну, уже ну, как-то надо уже их воплощать в жизнь, потому что это же не просто обещание о хорошей статистике. Это обещание, что в результате того, что он сделает, ну, большое количество людей будет спасено. А сейчас я передаю слово Ладе Булах. Смотрите, мы никуда не торопимся. У нас в аппарате президента нам сказали, они тоже никуда никогда не спешат. Так что они нас ждут. Нам сказали в аппарате президента, что они лично выйдут и заберут эти письма, отсюда их повезем еще И лично передадим, надеемся, что на них ответят. З 2003 року в місті Києві громада, громада міста і безпосередньо позитивні мами створили такі чудові центри, які один з них це, цей центр, на сьогодні є, і такі сервіси соціально-медичної допомоги для віл позитивних дітей. Ми досягли непоганих результатів. Якщо раніше 30-40% дітей від віл позитивних жінок, на жаль, отримували цю хворобу. Були вілінфікованими завдяки медичним препаратам, антиретровірусним препаратам, зменшення цієї кількості вдалося довести до 6%, відсотків. тобто 100 колодів від віпозитивних жінок, з них 6%, на жаль, це велика статистика. Порівняно з Європою, з Штатами, з Німеччиною, з Британією, там де 0%. Відсотків. Тобто немає народжених позитивних дітей, не повинні діти отримувати віл інфекцію від, ну, від матері. Перинатальна трансмісія не має відбуватися, якщо. Мама приймає андровічні препарати 24-го тижня вагітності. Чому в Україні ми не можемо досягнути такого показника? Чому в Україні медична система лікарі, інфекціоністи, педіатри лікують біопозитивного дитину з трьох місяців, з півроку, з двох років? Лікування дитини пожиттєве, воно дороговартісне, воно і психологічно навантажує родину, і майбутнього підлітка, і сам потім контролює своє лікування. Якщо є 100% можливість забезпечити відсутність нових випадків від позитивних дітей, які отримують свій, на жаль, діагноз від матері. Знову ж таки, відсутність медичних препаратів. Сьогодні соціальні працівники по всій Україні, такі, такі центри є в кожному місті в великому, навіть в малих містечках, таких як Вінниця, Черкаси. Ми намагаємося забезпечити і розвиток дитини, і доступ до навчальних установ, в садочки, в школах. Наприклад, зараз 45 наших дітей відпочивають в Карпатах літнього оздоровлення. Організовуємо, але це все втрачає свій сенс, якщо дитина не отримує своїх пігулок. Тобто можливість жити забезпечує тільки наявність антиретровірусних препаратів, які на сьогоднішній день повинна забезпечувати державу. В Україні немає практик, немає можливості батькам купувати ці ліки, ну якщо в деяких є можливість. І ними забезпечують тільки медичні заклади, яких, на жаль, не вистачає. І тому, звичайно, що тут я представляю батьків, які виховують білпозитивних дітей, жінок, які планують дітей, вагітність на сьогоднішній день білпозитивна молодь. Для них наявність ВІЛ-статус – це не перешкода мати своїх дітей, тому що вони розуміють, що вони можуть народити у стати цьорках здорову дитину при наявності антиретровірусних препаратів. Але, на жаль, ні наші соціальні працівники, ні юристи не можуть забезпечити наявність лікування. Вчорашній день в мене почався з дзвінка дружини, яка в історичному стані телефонувала, просила по допомогу. Вона телефонувала від свого чоловіка, який вже втратив слух, він не може спілкуватися по телефону і втрачає зір. Її прохання було одне. В людини дві клітки сидіти. Це, тобто, ну, це діагностика, яка визначає наявність, а в даному випадку відсутність імунітету. Тобто імунітет вже зруйновано у, у чоловіка, якому як, мені 36 років, я дуже запам'ятала цей випадок. Але коли вони звернули по медичну допомогу і про лікування, їм запропонували зачекати до Нового року, коли, можливо, будуть схеми, нові схеми антиретровірусних препаратів. Лікарі і жінка стверджують, що це нереально, людина не доживе до цієї дати, щоб отримати лікування. І звичайно, що просять нас, ми вже звертаємося до лікарів, щоб знайти Ну, Кажуть, треба чекати, поки вивільниться схема. Тобто, поки хтось помре або коли держава купить нові препарати, яких на сьогодні не постачає. В нашому центрі ми Побачити дуже позитивні малюнки. Ми цікаво намагаємося підходити до наших маленьких клієнтів, так, так мовити, але кожна з -ма мамів, кожен з соціальних працівників, ми дуже стурбовані новиною, що, на жаль, в наступному році знову ж таки ця ситуація не зміниться і знову ж таки будуть нові випадки народження і опозитивних дітей. Танечка нам є занявська. По сути, она является одним из участников этой кампании в всей Украине. И она ну, сейчас она сама расскажет, что она сделала. Здравствуйте, меня зовут Таня. Мне 14 лет, я буду с вами президента. Я волонтер в организации, которая помогает вич позитивным людям. Я волонтер этой организации. Вот. Я очень сильно люблю свою маму. Моя мама ВИЧ-позитивная. У меня есть подружка, ей 14 лет. Она ВИЧ-позитивная. В городе Мариуполе в детском доме живет мальчик, ему 5 лет. Мальчик там. Он тоже вич позитивный Просто не хочется, чтобы они умирали. когда дети маленькие, защитные, такая болезнь, то есть очень ярко. Сейчас Таня успокоится. Почему мы говорим о таблетке? Ну, ситуация предельно простая. Если человек не принимает таблетки, он умирает не потому, что он болеет, а потому, что его не лечат. Вот в этот весь монстр и глупо страшно. И вот на этой комнате вам приведу очень простой пример. Если в этой комнате сейчас находится 5 вещей позитивных человек, вот нас здесь человек 50-60, надо только этим прийти, выдавать таблетки, чтобы все остальные не смогли инфицироваться. Вот в этом весь смысл этой технологии. Человек, который принимает таблетки, он не может потом технологически инфицировать другого человека. Если в этой стране 60% людей, ВИЧ-инфицированных, обеспечить таблетками, эпидемия остановится. А если 80%, ее вообще никогда не будет. Ну, наверное, это самое главное наше сообщение. Но как-то в кабинете министров, ну, это не доходит до них, но абсолютно простая арифметика. Что они являются главными двигателями эпидемии, потому что никаким образом нам не помогают. И технология лечения, она имеет сенс если вось... окопление э, группы хворых достигает 80%. -900. На сьогодні це навіть не 50%, тобто навіть ті гроші, які будуть виділені. Латентно десь прикриють якісь очаги інфікування від інфекцій в деяких регіонах, але вони навіть на 50% не покриють тих потреб, які на сьогодні існують. Лікарі навіть сьогодні. От, я дуже ми співпрацюємо і спілкуємося з лікарями. За останні три місяці в центрі СНІДу нашого Києва, Київському, звільнились два чудові інфекціоністи. Через те, що ну, мої подруги вони кажуть, ми просто не в змозі дивитися, як, на жаль, молоді люди потрапляють до моргу, тому що в мене немає можливості дати їм препарат. Ми втрачаємо молодих людей 28, 23 роки, 30 років тільки через те, що немає медичних препаратів, немає антиретровірусних препаратів. Хоча я знаю, що з його діагнозом, через 2-4 місяці, ця людина. Практично з подавленою білоінфекцією могла піти самостійно з лікарні, потім реабілітуватися і навіть знайти там собі роботу і спокійно продовжувати своє життя. Звичайно, що. Не дуже популярно про це говорити сьогодні і в засобах масової інформації, і серед медичних працівників медичних закладів, тому що ну аргументи так, країна в кризі, так вілоінфекція, не єдина хвороба, там, яку треба е, фінансувати і закуповувати медичні препарати. Але на сьогоднішній день ми акцентуємо увагу, чому? Тому що соціально небезпечна хвороба, яку не фінансувати програму і профілактики, і самого захворювання, вона продовжує розповсюджуватися. Його людина, молода людина, яка має активне. Стативе життя, яка на антиретровірусних препаратах вона не передає вірус, тому що він настільки пригнічений в організмі, що самих частинок вірусу в крові немає. Навіть при незах... ну, якщо немає захищеного сексу, вона не інфікує свого партнера. Якщо людина без ліків, вона, звичайно, вона дуже небезпечна в статевому житті для своїх партнерів. Якщо... Кабинет министров и президент нас не услышит, но ну, и детей, по крайней мере. Можно вот сегодня смело говорить. Если в следующем году программа по виски, то не будет профинансирована целиком, и люди не будут оплачены, то мы пожнем сценарий африканских стран. И тут не надо быть великим гением. На самом деле все уже специалисты рассчитали этот процесс. Просто как-то Украина упорно ну, упор не слышит. И вы знаете, в 2015 году уже, по сути, в этой стране надо будет лечить более 300 тысяч людей. То есть это не 20 тысяч, которые сейчас лечатся, а не 90, которые нуждаются сейчас. Будут совсем другие цифры. В ЮАР управляли Министерством здравоохранения люди, которые отрицали такую проблему СПИД. Но когда в той стране стало 18% инфицированного населения, они вдруг схватили за голову, что же это такое происходит. Так вот, на сегодняшний день весь мировой бизнес не открывает там заводы, потому что около 12% работников умирает в завод. Нет никакого смысла. Я был в одном городе в ЮАР, где каждый второй ребенок рождается с этим заболеванием. И мама от него отказывается после рождения, потому что он не доживет до 5 лет. И по сути в Украине еще поупираться, ну, поупираться, тупо свою показать, показать, и это все будет на 16. Самое страшное, что мы сегодня знаем, что это можно ну, предотвратить. Мы точно знаем, как это надо сделать. И точно знаем, сколько на это надо потратить, чтобы это ни в коем случае не произошло. И вы знаете, я понимаю, что сейчас Министерство здравоохранения на слуху. Не хотелось бы, чтобы их сделали козлами отпущения вот в этой ситуации. Козлы отпущения не они, а те люди, которые 20 лет в подряд упорно не дают на это деньги. Не дают деньги на препараты и не дают деньги на профилактику. На самом деле Министерство здравоохранения в этом смысле очень косвенный характер имеет. У нас есть министр финансов, премьер-министр, в конце концов президент. И я думаю, одно из слов может решить всю эту историю эпидемии. Хотелось бы, чтобы это слово прозвучало, может после этого оценка прозвучит. Теперь можно задать вопросы. Я хочу сказать, что... Если не будет, мне кажется, если не будет лекарств, то эпидемию уже невозможно не будет восстановить. Если у людей будет лекарства, то эпидемия будет остановлена. Люди заражаться не будут. Если будут выданы лекарства всем инфицированные. Хорошо. Вопрос. У меня много. Людей. Ой, давайте потом, не... да, вопрос такой, вы все время говорите о эпидемии. Какой процент сейчас в Украине болеет, и когда этот порог эпидемии, ну, вот, до какого процента он должен дойти, чтобы не этот порог эпидемии? Нет, эпидемия в Украине есть. В Украине проживает 370 тысяч людей с вирусом иммунодефицита. Это какой процент? А, на сегодняшний день это проценты 7 где-то будет, а проценты 6 где-то вот так. Порог, ну, точка невозврата это 2%. Как только наступит 2%, в мире на сегодняшний день не, не разработана ни одной технологии, которая бы после этого смогла бы контролировать эту эпидемию. То есть мы вступим в фазу неконтролированного развития эпидемии. Сегодня в Украине инфицируется половым путем более 51%. Это не проблема наркопотребителей или других людей, это проблема уже всех нас. Да? И на самом деле все данные, от них никто не отказывается, ни Министерство здравоохранения, никто. За год, который мы прожили, предыдущий, официально в центре СПИДа 23 тысячи украинцев стали на с вирусом иммунодефицита. То есть это те, которые пришли в больницу. Вы представляете, какое громадное количество людей, которые не пришли в больницу. За день уже более 65 людей инфицируются официально в Украине. За один день. Вот сегодня день закончится, вечером будут новости, 65 людей уже нуждаются в лечении. Пройдет еще один день, еще 65 тысяч нуждается в лечении. И чем дольше ждать, тем дороже то будущее для нас, для всех женщин. А Скажите, когда у нас станет этот день, 2%, если также будет финансирование вообще 46-50%. По расчетным данным, если в следующем году программа не профинансируется, 40 тысяч людей не возьмут на лечение, то в 2015 году мы переступим этот рубеж. Два с половиной года, но три года максимум, и мы переступим этот рубеж. Сколько стоит сейчас АРТ на одного человека в год? Самая дешевая схема 1000 гривен в год. Целый год его лечить. Самая дорогая? Самая дорогая где-то долларов 800. В Украине. Давайте только следующий вопрос. Сейчас мы потом вернемся к. Можно ли утверждать, что вы станете математику в Украине? Но на самом деле не и это не вопрос ультиматума, это не вопрос какой-то ну, игры, что ли, кто прав, кто виноват. Здесь вопрос, что эта трагедия на самом деле будет для всех. И это знаете как? Мы наперед предупреждаем, чем это все дело закончится. Мы не хотим потом говорить, почему это произошло. Мы сейчас хотим предупредить, что если не будет уделено этой проблеме достаточное внимание и правительство не остановит эпидемию за два года, то в 2015 году уже никакое правительство в этой стране не сможет остановить его. Сегодняшняя, сегодняшняя наша акция – это последняя точка в процессе конструктивных переговоров и врачей, и представителей общественной организации с представителями и Кабмина, и Министерства здравоохранения, которые, к сожалению, и варили. А после конструктивных вопрос. А а, вопрос. А, а Дмитрий, скажите, пожалуйста, препараты туберкулеза появились в аптечной сети, люди начали пить, не пить, не пить, не пить. 40% резистентного туберкулеза находится только в нашей стране. Их ничем уже спасти нельзя. И на самом деле сам этот штамм вируса, теперь инфицируются другие, а против них не существует таблетки. И чтобы не допустить мутации вируса, необходимо то есть, максимальное количество времени продержаться в национальной программе. Да. Да. Нет, тебя... да. После, после конструктива, какие ваши дали Если от э, влада никак не зреагує на все ваши конструктивные действия? Звез... Ну, все украинская сеть всегда занимала какую-то максимально честную открытую позицию в правах человека, особенно еще позитивных людей. По сути, 10 лет назад мы находились тоже в таком выборе. Нам либо надо уехать из этой страны, либо в этой стране умереть. Результатом нашего среднего существования есть, что в Украину пришло более 600 миллионов безвозвратных средств, в Украине сегодня есть более-менее лечение, какие-то программы, есть национальная программа, то есть результат есть. Так вот, если мы подойдем опять крайне к этому рубежу, ну опять у всех ВИЧ-позитивных людей около полумиллиона опять настанет такой выбор, уехать, либо бороться за изменения. Мы не за то, чтобы изменилась эта власть. Мы за то, чтобы кто-либо не пришел бы в этой власти к президентам, либо к премьерам, либо в парламент, чтобы эти люди в первую очередь не областной администрации Белили, а больницы обеспечили тем, что может спасти жизнь. Нам не надо их красивый кабинет. Нам надо, чтобы наша жизнь имела гарантию на свое существование. Если уже есть эта конституция, то в ней первыми позициями должна быть жизнь человека. только национальная программа. Есть благотворительные фонды, есть меценаты. Может быть, какую-то схему разработать, по которой э, все эти лекарства закупленные пойдут в больницу. И уже из больницы они пойдут больным. Меценаты ⁇ глобальный фонд. Многие фонды в мире дают Украине большие деньги. Еще раз. Говорю. Более 600 миллионов Украина получила на остановку эпидемии за 10 лет которые возвращать не надо. Все программы лечения в Украине начались не за украинские деньги. Но хотелось бы, что если у нас уже добрые соседи есть, но мягко говоря, как-то уважать их доброту. И это наши деньги. это наши граждане, и мы платим тоже налоги. И не надо закупать в каждую областную администрацию министром новые машины. Это же за наши деньги закупают. Как, это, как относиться нашему соседу, он дает, дает, а мы дома строим, машины красивые покупаем. Может быть, мы как-то уже на наших детей, они начнут тратить эти деньги, да, и все. У Украины есть возможность остановить эпидемию, и она есть 10 лет подряд. И она всегда была, и сегодня она тоже есть. Вы имеете в виду, что сейчас, что сейчас деньги приходят, а они вместо того, то есть деньги на СПИД, на лечение СПИДа, а они это все тратят на машины. Вы это говорите или что? Международные деньги все потрачены на людей. Есть государственная программа за государственные деньги, которая финансируется, вот мы уже заложили, на 46%. То есть 52% вот не додают денег. Непонятно по каким причинам. Их не додают. Вот 52% — это вот из 100 людей 52 человека отнимите и скажите, они должны умереть. Вот примерно вот такая арифметика у министерства финансов. То есть они когда смотрят, на документы, которые им подает МОЗ, они не отнимают просто цифру, они отнимают людей. Отрывают половину, вот этим же в следующем году вариантов нет. Каждый человек, которому в этом году поставят диагноз ВИЧ, все в следующем году доживет 50%, если они не начнут антиретровирусную терапию. Здесь не существует какой-то другого ну, возможности пить, я не знаю, валерьянку, либо другие лекарства. Кроме как антиретровирусной терапии, нет возможности спасти этого человека. Для Украины все фармкомпании сделали самую низкую цену препарата. Все условия сделаны для того, чтобы мы, мягко говоря, ну, задумались каким-то образом, совместно остановили эту эпидемию. Но возле не так. И мы думаем, вот сейчас соберется кабинет министра, потом парламент. И какой продукт бюджет на следующий год выйдет, вот мы точно скажем после этого, вот такое количество десятков тысяч украинцев в следующем году жить не будет. Так решил Кабинет Министров, парламент и все, кто подписали этот бюджет. Вы сейчас говорите о бюджетных деньгах, а деньги международных организаций будут поступать? Они будут поступать в следующем году и они будут лечить 20 тысяч людей в этой стране, но в Украине, чтобы порядок цифр понимать сейчас, когда мы сидим в этой комнате, 90 тысяч людей нуждаются в лечении в Украине. Лечится 25. 20 дадут международники. 50 еще куда деть. Все, что мы просим, чтобы в следующем году государство хотя бы 40 тысяч лечило. Там уже больших потух от них не хотим. 7 палат закрыт в Феофании, мы пролечим 40 тысяч людей. Вопрос, ну, старі, тобто, які були в минулому році, продовжували лікування. Лікування пожиттєве. І цей накопичувальний це принцип з кожним роком збільшує і вартість пацієнтів, які потребують цього лікування. З минулого року вже не було. Тобто з 2011 вже не було року давайте. давайте. Закупають один раз на да? купки проходять року. В цьому році всім звісна історія. Предыдущий там вот это все, кто управляє міністрство здравоохраніння. ну, не додумались они а как-то всем купить таблетки. Мы получаем вот такой результат. Эти 50% таблеток, да? Нет, на всю программу, на этот год не купили. Мы доедаем разные запасы. На сегодняшний день они существуют до октября месяца, до конца сентября. Но если вот таможня, например, не отпустит все препараты, которые мы закупили, там для 5000 пациентов, каким-то образом не успеет министерство купить, то Украина вообще обвалит десятилетнюю программу лечения. И всех этих людей надо будет перевести на другие препараты, которые дороже и которых вообще нет в Украине, их опять надо будет покупать. Сейчас. Есть ли возможность частично воспроизведения, чтобы часть денег платила государство, вторую часть денег платила самим полчаса. Давайте я вам работу. скажу простую вещь. Эпидемия СПИДа уникальна тем, что в случае, если она перерастет в более концентрированный процесс, да? то это уже дискуссия может быть для Украины, это уже будет вопрос выживания. Есть ли в Украине деньги, чтобы сегодня остановить эпидемию? Есть. Одна больница в этой стране, где обслуживаются депутаты, в Украине стоит почти 1 миллиард за три года. За всю историю эпидемии в этой стране не потрачено 500 миллионов за 20 лет. Делаем просто. Просим всех депутатов. Один раз в год за свои деньги полечиться. А все а деньги, которые на них тратятся, Феофаний, потратят на остановку эпидемии. Я думаю, они благородные люди. Ну, давайте будем надеяться, да? И они скажут нам, действительно, мы так сделали. И эпидемии не будет. Точка. Не надо искать ответов, когда он абсолютно лежит на поверхности. Деньги есть, просто их на людей не тратят. Да и все. Коллеги, последний вопрос, и будем переходить к Расскажи. Я же на Уважаемый Федорович, если вы сможете, приезжайте к нам в Донецк, в нашу организацию Я вам все расскажу и покажу Потому что я вас часто вижу на футболе Приезжайте к нам, пожалуйста Я вас очень сильно прошу Вы можете спасти очень много людей Вы можете снять эту эпидемию Тогда мы переходим к детям. А через сколько-то там, через 30 минут мы будем уезжать <просу> Там дополнительно. Это со всей Украины просто прислали.